Прийшов час по-іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу поріна про годує і водночас захищає. Вітаю вас! Як завжди! У цій порі на п'ятому каналі програма Зоокадемія. Я Її ведучий Дмитро Бережний. Тут ви дізнаєтесь, чим мало цікавого про правильний догляд виховання і лікування ваших домашніх улюбленців. Дмитро Бережний кандидат ветеринарних наук, доцент анатомії, член правління Української асоціації ветеринарних лікарів дрібних тварин, практикуючий хірург. Винахідник, автор понад 60 наукових статей, 6 науково-методичних розробок, володар нагороди визнання року у 2012 році. Номінант на відзнаку Золотий скальпель України проходив стажування у клініці Корнельського університету, штат Нью-Йорк, США. досвід ветеринарної практики більше 20 років. Проблеми із сечовивідною системою. Досить поширене явище серед собак. Зазвичай причиною циститів, уретритів може бути перехолодження, травма, інфекція. А от виразки у сичовому міхурі зустрічаються набагато рідше. Порода собачки моя немецкая овчарка, зовут его Марк, возраст 3 месяца. Буквально в, в первые же сутки, когда мы привезли щенка, мы поселили его во дворе, в вольере, но он очень рвался в дом, поскольку он не высокого роста был еще, а ступеньки высокие, он залазил, подскользнулся по ступенькам скользким и ударился внизу живота. И на следующий день мы обнаружили, что когда он ходил в туалет, в моче была кровь. И мы пришли к доктору. Я э, приветствую вас сегодня в нашем скромном заведении. И все же, э, сколько дней мы уже лечим? Около я. месяца. С чего все началось? Напомни мне, пожалуйста. Началось все с того, что Марк заходил в дом и ударился животом в нижней части от ступеньки. Прыгнул? Да, он прыгнул. Через какое-то время сделали исследование, нашли там э, травму мочевого пузыря да, и гематому мочевого пузыря. Вроде как все пролечили, вот все у нас нормализовалось. Через сколько был рецидив? Да, через 3-4 дня. Через 3-4 дня у него в моче появилась кровь. И тогда на УЗИ мы нашли, что там язва оболочки. И это большая-большая проблема. Причем сложность язвы ночного пузыря в том, что ее очень тяжело лечить консервативно. И, скорее всего, вот эта травма изначальная, которая была, она просто спровоцировала проявление этой язвы. Заболевания мочевыделительной системы и мочевыводящей системы очень часто взаимосвязаны. К одним из таких заболеваний относится язва слизистой оболочки мочевого пузыря. Вообще язва ⁇ это рана, которая, вот если совсем просто сказать, это рана, которая не заживает. От чего это может а, начаться? Начаться это может из-за наличия паразитов в слизистой оболочке, например, капиллярий. Начаться это может из-за появления на а, мочевыводящих путях камней. Это могут быть травмы. Это могут быть неправильные манипуляции с катетером, если такое происходит, да. Когда катетер мы заводим в мочевой пузырь и оставляем на несколько дней при некоторых заболеваниях, катетер упирается в стенку и в этом месте слизистая оболочка отмирает. Лечение данной э, патологии достаточно сложное и очень часто нам прибег... приходится прибегать уже даже к хирургии, когда нужно иссечь этот участок и сшить здоровой тканью. Второй метод лечения он более длительный по времени. Это консервативный, когда наша задача сделать, чтобы в моче была как можно меньше концентрация солей, как можно она была менее агрессивная по отношению к обычной ткани. И э, стиму... мы должны простимулировать эпителизацию данного участка. Можно было бы, конечно, побыстрее вылечить, проперировать. Но такого маленького не очень хочется. Поэтому если у нас есть еще какие-то какое-то время, лучше его, конечно, попробовать это вылечить консервативно. Моча у нас сегодня такая же красная или уже светленькая. Но она насыщенная достаточно, но крови мы вообще не видели. Уже крови. А сколько дней уже нет? Ну, больше недели. Но на УЗИ мы смотрели, у нас там все еще язва не зарубцевалась. Лечение язвы, на самом деле, очень длительный процесс. Если мы лечим его в общей сложности месяц, то еще минимум недельки две. Мы считаем, что врачи считают, что животное еще в зоне риска. Хотя бы раз в пять дней вот на протяжении вот следующих двух недель. Вы приходите к нам, мы будем делать исследование мочи и обязательно контроль УЗИ этого участка. Доктор порекомендовал нам консервативное лечение. Это уколы антибиотики, прием таблеток. В течение двух недель наблюдение за состоянием животного. И в дальнейшем мы приходим через две недели на УЗИ. Шотландські висловухі кішки. Надзвичайно популярна нині порода. А чи знаєте ви, що їхні милі вушка це наслідок деформації хрящової тканини. Це генетичне відхилення, що передається у спадок. І саме така аномалія у генах цієї породи може привести до проблем із хребтом. Або навіть Зусим опорно руховым аппаратом. Як не допустити захворювання вашого улюбленця? Дивіться далі. Звать нашего кота Симба, ему два года. Порода довольно популярная в последнее время, шотландские веслоухи. Они такие довольно симпатичные, у них морды со щечками, такие приспущенные ушки. У него довольно такой интересный тигроидный такой окрас с полосками. Меня чуть настораживает, что он похрапывает, когда спит, ну, вернее, так вот даже посапывает, скорее всего. И чуть такая скованная у него походка, короткий хвост, вот. И такой он чуть болезненный, этот короткий его хвост. А поэтому мы решили ну, лучше обратиться к специалисту. Здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте. А елничка здоровенный какой классный такой, или он не здоровенный? Не, он такой у него как раз средний размер, скорее всего средний. А, просто значит был раньше видел они такие, угу. меня при, приводили как-то на, на прием такого этой же породы, но тоже выслушала, ну полтора раза больше. Угу. Что случилось? Ну меня настораживает его храп. Храп особенно в последнее время, ну, увеличился. Ну, когда он спит, он так посапывает, даже похрапывает, можно сказать. Вот. Не нравится мне его походка. Вот такое общий, вот как вот скованность такая небольшая есть. И еще насторажит мне его короткий хвост, который Ой, даже ну, вот ну, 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 такой ну, да ну. нервничает, нервничает. Ну ничего, конечно, mm. конечно, доктор пришел, доктор. Конечно, все боятся докторов, конечно, если на хвост какой-то у нас. Да, короткий, он болезненный. Ну, у меня такое впечатление, видите, как он занервничал прям. Угу, угу. Тихо, тихо, тихо. Даже кусает меня, что такого Шшш, вообще не бывает. Все хорошо, все нормально. Все нормально. Тихо, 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 тихо. Угу. Тихо, тихо, тихо. Кстати, если мы говорим про позвоночник. Угу. Тихо, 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 тихо. Смотрите, у него и болезненность там отнаблюдается ближе да. туда к копчику, да, к хвосту. Да. Вот ему крайне неприятно. Тихо, тихо. Я не думаю, что я вас сейчас обрадую, угу. но пока у нас есть маленькие проблемки. Я угу. смотрел, во время осмотра он вас немножко поцарапал. Ну да, он занервничал. Ему, <свят> наверное, было крайне неприятно. Да, я как, как обычно хожу всяческими штучками, я вас попрошу, uh -huh. все-таки любая uh -huh. кошачья царапина, это всегда царапина. Можно uh -huh. а ну, протереть это все, ваше позвоночник uh -huh. тоже себя полечит. На самом деле, очень все вашего животного, с одной стороны, конечно же, хорошо. Uh -huh. Но эта хорошесть, это хорошесть связана с тем, что он, ну, высокопородный кот. Uh -huh. У, все, у Котов, у которых порода не так ярко выражена, ну скажем так, дворняжек, mm -hmm. да, без породы, у них таких проблем практически никогда не бывает. Проблема у вашего животного в том, что э, генетически все веслоухи несут с собой рецессивные гены, которые э, в норме не проявляются. Но при определенных э, условиях, когда мама, папа тоже с этими генами, mm -hmm. то появляются такие вот генетические изменения, так сказать, катаклизмы в организме. Одна из самых распространенных на сегодня пород – это шотландская веслоуха. Они относятся к брахиоцефалам. У них очень короткий нос, у них очень узкие ноздри. Соответственно, количество воздуха, которое они туда могут в себя потребить да, при вдохе, значительно меньше, соответственно, у них идет хроническое кислородное голодание, поэтому если такого кота выбросить на улицу, он не выживет и он не сможет догнать кого-то, потому что ему просто не хватит объема дыхания. Следующий момент: у них очень, э, в связи с тем, что короткие мордочка, у них слабо развиты надбровные дуги, соответственно, травмы глаз очень часто распространенное заболевание у кошек. У них очень часто появляются изменения в осевом скелете. То есть очень часто заломы на хвосте или вообще хвост порождается коротким. Очень часто искривление позвоночника, например, сколиоз, да? но не такой, как у нас из-за того, что мы неправильно сидим, а генетически обусловленный сколиоз. Последнее в списке э, сегодняшнем, но не последнее по распространенности, это заболевание сердца у этой породы кардиомиопатии это бич от этого умирают примерно процентов 15 животных это связано и с тем что они плохо дышат и с генетически укороченная грудная клетка а сердце осталось такое же поэтому выбирая такое животное животное такой например породы это нужно все помнить это не проблема для жизни если животное любимое и живет только в квартире но нужно помнить что за каждым из таких животных нужен уход нужно соответствующее ветеринарное сопровождение, чтобы животное до, жило долго и счастливо. Когда он занервничал, запсиховал в руках, я, к сожалению, не слушал, но все же, даже вот через руки было слышно, как его сердечко бьется ну, не очень как бы, э, ровненько, так как мы понимаем, что у всех веслоухих могут быть врожденные заболевания и сердца, то лучше дифференцировать это все, проверить, чтобы было совсем-совсем все хорошо. Ну да, ну как же нам вот дальше, как нам, может, там диетой как-то карьерировать может, нам нужны какие-то препараты? Но, на самом деле, ну, принципиально сейчас у взрослого животного кормление невозможно повлиять на состояние хрящевой или костной ткани. Ну, в принципиальных моментах. Однако для данного пациента очень важно э, в кормлении не перестараться с точки зрения э, объема кормления э, и качества кормления. Животное не, не должно быть толстым. Тогда животные будут чувствовать себя намного-намного-намного лучше. И по дыханию, и по сердцу. Насчет изменений в скелете, все-таки вы подойдете ко мне в клинику, мы сделаем рентгены. Определимся, все-таки это больше патология с суставами, с позвоночником, или просто э, кости не, ну, не выросли до того размера, которое нужно. Нас доктор, в принципе, успокоил, сказал, что такое бывает у этих высокопородистых веслоухих котов. Но ну, ну, на всякий случай все-таки лучше сделать рентген, чтобы проконтролировать состояние позвоночного столба, суставов. Ну, лучше пройти до конца все-таки нам обследование. И на останок... Пропоную трохи відійти від серйозних тем щодо здоров'я наших улюбленців та переглянути рубрику сповнену позитиву. Історія породи. Далі в нашій програмі. Ти теж хочеш дати інтерв'ю? Хорошо, говори. Говори, що ти хочеш сказати. Поки нічого. А, а ні, що все таки хоч. Персицька кішка одна з найкрасивіших представників родини кошачих. Вони відомі своєю розкішною шубкою, неквапливою поведінкою та прихильністю полінуватися. Якщо вдруг вони увідять муху, то, звісно, вони одразу так, о, це що таке, треба сіймати. Ну, а так самі по себе, щоб вони постоянно любили бігати і прыгати, то ні. Ані краще люблять посидіти і понаблюдати за однією із теорій, коріння цих чотирилапих походить із Персії. Нині ця країна має назву Іран. Саме тут італійський аристократ П'єтро Делевале побачив довгошерстних кішок неземної краси, про що й написав у своїх замітках мандрівника. Декілька таких пухнастих див він привіз для розпліднення до Італії. На цьому їхні сліди втрачаються. Утім, у другій половині. 18 століття перси знову нагадали про себе. Впервые французький путешественник увидев персидську кошку і привез її в Европу. Вона дуже подобалася європейцям, французам, потім англічанам. Очень полюбилась персидська кошка королів Вікторію, которой было несколько їх Голубые і також шиншильного окраса. Зачарувала персидская кішка і своїм характером, доброзичливим та лагідним. Завдяки легкості та комунікабельності у своїй вдачі ці звірятка добре вживаються з усіма членами родини та іншими чотирилапими сусідами. Найулюбленіше заняття персів спати та годинами виглядати у віконце. Персидська кошка настільки аріст. критично и аккуратно в своих манерах, что если она будет где-то прыгать где-то лазить, она обойдет вот даже все малюсенькие фигурки так, что не заденет ни одну. Это не так, что я типа ушла, пришла, пух от подушек, мантрасы разорваны, ковры погрызены, все поцарапано, шторы порваны. Нет, персидская кошка... Тих. Через свою по-справжньому шикарну шерсть. Перси вимагають особливої уваги до своєї персони. Їхня кольорова палітра налічує близько сотні відтінків. Найпоширеніші білий, сірий, чорний, кремовий, блакитний, рудий та навіть червоний. Широко поставлені маленькі ушки, наповнені щоки і. Выражение, в общем-то, полностью получается baby face, то есть как у маленького ребенка, с открытыми большими глазами, детская и наивная. А также ее великолепная шерсть, которая э, тоже предмет... Завісті можливо, других кошик. Вірогідна версія, що своїм відмінним від інших котів типажем, перси завдячують дикому коту манулу. Цей поважний мешканець гірських районів Азії. Час від часу залицявся до місцевих домашніх кішок. Як результат таких побачень красені перси. А от осучаснювали вже їхній вигляд господарі кошачих розплітників. Кончики ушей, як правило, стрігуться, і, в общем-то, немножко снімається. здесь ненужный волос, который мешает ей. Подчеркивается, подчеркивается Єстественна красота кошки очоркивається грумінгом. як кошка спа-салону. через таку довгу та густу шубку кішок, які не беруть участь у професійних виставках, необхідно хоча б раз на місяць купати та щоденно розчісувати. А от тих, хто вражає своєю красою міжнародну судейську спільноту, купати раз на тиждень, кілька разів намилювати та змивати, сушити феном та робити укладку. Це справжній труд для їх. Господаря. Втім, своїх пухнастих дивовижних чотирилапих. Вони би ні на що не проміняли. ти любиш. Покажи, як ти мене любиш. Покажи. так, ти мене любиш, ти мене любиш. Сподіваюся, вам з нами було цікаво. Дивіться нас щотижня на п'ятому каналі. І не пропустіть наступний випуск Зоокадемії. Адже ми з'ясуємо, як зарадити. Під час перелому лап. Та що робити, коли ваш улюбленець страждає від розладу травлення? Побачимось за тиждень. в час по-іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу Пурина на проплан». Годує і водночас захищає.